Чё? Готов чай-то? Чай готов. Сейчас иду. И я готов. Как пионер. Всегда готов. Всегда готов. Ну-ка наша хижина. Ну, Как дома. автобус. Так, что мы тут имеем? Заглянуть. Лампочку надо. Лампочка. Да что там лампочка? Чайник стоит. Шмель. Потух. Шмель потух, убранная печка. Топится. Ну, вперед, давай пить чай. Она была, да, сейчас она уже притихла. Ну, как Готовы рыбак в успехе. К труду и обороне. Да, кстати, покажи, что там у тебя успех. Давай, самое крупное. Ох, что Маленькое. живой даже. Так они все живые. Ну, прямо, ты их с дома их взял же. Ну, понятно, блин. Практика, блин. А тут начинающий. Хвостик. Главное, что Юниор. места знать. Так, мою здесь рыбу никто не стоптал, надо тоже сложить свою. Ну, вон в пакете в ванну брось. В ванну брось мне в пакет. Не, у меня ж там осталась рыба. Так. Пойдем посмотрим. Это где-то мой улов. Удочки стоят, рыбачат. Так. Я кидал где-то сюда. Это раз, это два, это три. Вот какие красавцы.